Государственное социологическое агентство ВЦИОМ наконец-то дало нам возможность оценить политические последствия событий последнего месяца. Перечислять все беды нескольких минувших недель потянет на отдельный ролик. Факт в том, что война, которая полноценно пришла в Россию, влияет на повседневную жизнь граждан по всей стране. Не было сомнений, что рейтинг Путина, все происходящее, как-то, на него это повлияет. Но то, как в итоге повлияло, на самом деле неожиданно. Даже при том, что ВЦИОМ недавно изменил методологию, перешел от обзвонов на поквартирные опросы, и при том, что мы имеем дело с опросами военного времени, при всем этом личный рейтинг одобрения Путина за одну неделю снизился на 3,4% пункта. Даже для демократий с их крайне волатильными общественными настроениями такое резкое падение всего за неделю – это круто. Для нашей же системы это нечто невообразимое. О чем сегодня и поговорим. Прежде чем начнем, напомню, мы сделали подробную инструкцию, как можно обойти блокировки интернета. Мы там сделали в том числе гайд, как развернуть собственный VPN-сервер, чтобы не зависеть от сервисов. Поддерживает нашу инструкцию сервис mCard, который оформляет виртуальные карты, работающие за границей. Их можно пополнить через СБП. И еще кое-что. Напомню, вы нам можете что-нибудь прислать. Анонимно. Только если вы пришлете, мы этим воспользуемся. Опубликуем видео или документы. Можем на их основании сделать и ролик, ведь в этом и смысл. Обратную связь мы не даем, контакты не собираем. Имеет смысл нам присылать интересные видео, демонстрирующие что-то важное, и которые сняли лично вы. Не нужно качать с других каналов и нам грузить. Можно присылать не только видео, но и документы, письма или какие-то там иные инструкции госорганов по темам, которые мы тут обсуждаем. А также всякие планы, презентации и письма, касаемые выборов. Или результаты закрытых соцопросов, совещаний, если у вас вдруг они есть. И, конечно, все, что касается планов государства, как затащить людей в армию. Ссылка в закрепленном комментарии. Как обычно выглядит социологическая реакция на ухудшение жизненных обстоятельств в нашем режиме? Понятное дело, что все уровни поддержки и одобрения, все электоральные рейтинги начинают снижаться. Но есть важная деталь. При нормальных условиях рейтинг президента в плохих обстоятельствах снижается вместе со всеми остальными, но меньше всех остальных. Основной удар недовольства принимает на себя вертикаль власти. В первую и главную очередь любой ущерб демпфирует Государственная Дума. Парламент – главный источник запретов и ограничений. Он должен бесконечно генерировать неадекватность. Граждан надежно приучили к тому, что фраза, которая начинается со слов «в Госдуме предложили», не может закончиться ничем хорошим. В Госдуме предложили повысить налоги, ввести штрафы, усилить ответственность, запретить мороженое и обязать каждого ребенка выпивать по стакану молока с пенкой каждое утро. Никогда заголовок не будет звучать «Президент подписал закон, который сделает всех вас беднее». Всегда будет «Госдума снова придумала, как вас обобрать». Это никакая не случайность. Парламенту совершенно умышленно создают репутацию сборища ментальных инвалидов напополам с жуликами и подонками, потому что исходящие от них проблемы вроде как не связаны с президентом. Это просто какая-то изолированная власть, функция которой вредить людям. Во вторую очередь страдает та власть, которая к людям близка – губернаторы. Люди власть оценивают потому, что видят каждый день перед собой. Дороги, ямы, инфраструктура, школы, больницы, котельные, трубы. Чрезвычайные происшествия и борьба с ними. Что по иерархии ответственности относится именно к властям региональным. Губернаторы с 2020 года, со времен ковида и кампании по вакцинации, в этом смысле занимают совершенно особенную роль в системе власти. У них нет ни бюджетов, ни полномочий, зато на них вся ответственность. Они выполняют роль брандмауэра между гражданами и федеральной властью, принимают все неприятные решения, закрывают всех на карантин, заставляют прививаться. На губернаторах сконцентрирована вся народная ненависть. А аккурат накануне следующих выборов, примерно за полгода, ненавистного губернатора снимают, и он уносит с собой весь негатив. Президент же в российской системе власти выполняет одну единственную роль. Он круглогодичный Дедушка Мороз. От него исходят выплаты, пособия, он объявляет о послаблениях для граждан, отчитывает чиновников и раздает задания. Это очень важный для персоналистской системы власти момент. Президент, как единственный носитель легитимности, не должен ассоциироваться с проблемами или бедами. Его фамилия не должна оказаться в новостях о росте налогов, о запретах и ограничениях.
не должна соседствовать в заголовках с терактами, пожарами, чрезвычайными происшествиями. Всех остальных в системе власти можно отправлять в отставку, как-то перемещать. Любого непопулярного министра здравоохранения можно отправить послом куда-нибудь подальше. Они для системы не важны. Но система полностью зависит от своего центрального лица. От него исходит их право в этой власти находиться. Поэтому центральное лицо из властной вертикали для системы как бы выведено. Оно всегда исключительно тефлоновое. Никакое недовольство до фигуры президента прежде не доходило. Но оказалось, что война и все ее последствия – дело совершенно особенное. Владимир Путин себя всецело войне посвятил. Связал себя не только с войной самой по себе, но и вот с этой маниакальной страстью ее продолжать. Тут все как бы перевернулось. Кириллу Дмитриеву, Дмитрию Пескову, пропаганде, экономическим чиновникам, кому угодно позволено, пусть и очень аккуратно, но рассуждать о перспективах окончания войны. Им можно компостировать людям мозги рассказами о том, что с Трампом обо всем прекрасно договорились, что одни территории мы хотим, а другие не хотим, что в принципе, приняв реалии на земле, войну можно-то и закончить. Это довольно удивительно, но у нас же действительно никого особо, кроме отдельных исполнителей популярной музыки, не тянут за уши войной обмазываться. Бегать или не бегать в камуфляже – личное дело каждого отдельного депутата и каждого губернатора. Кто не хочет лишний раз связывать себя со специальной военной операцией, тот и не связывает. Если брать высшую российскую номенклатуру, почти все правительство, включая премьера, руководство Центрального банка, мэра Москвы, глав госкомпаний и основных олигархов, они преимущественно стараются максимально помалкивать о происходящем и уж тем более не впадать в припадки на тему того, как им нужно непременно что-то новенькое захватить. Более того, чем дальше, тем больше все эти люди смачно и даже слишком откровенно говорят, что пора бы всю эту свистопляску сворачивать. Если посмотреть, какие мысли просматриваются в публичных высказываниях всех высших чиновников, кроме лично Путина, то мы вообще не услышим ничего о достижении каких-то целей. Пока остальная политическая система заигрывает, виляет, старается вообще не выходить в своих высказываниях за пределы профессиональных компетенций, Путин каждый раз появляется и прямо заявляет: «Воюем прекрасно! Будем воевать дальше! Никакие перемирия мне, дескать, не нужны, прилеты по российской территории и все прочее никак не повлияет на мою решимость воевать». Именно это демонстрирует нам, насколько тема войны стала для Путина личной. Чем менее она популярна, тем больше он к ней прислоняется. И именно поэтому нет ничего удивительного, что персональный рейтинг Путина война тянет резко вниз. Это не Госдума принимает постановление о том, что никуда мы не уйдем без достижения цели СВО. Не губернаторы отвергают саму мысль о перемирии. Даже не министр обороны. Это Путин, который со своей войной даже внутри собственного государства выглядит абсолютно одиноким. Как следствие, все, что с войной связано, ассоциируется только с Путиным. Люди стоят в очереди на заправке не из-за депутата Милонова. Дроны под окнами взрываются не потому, что Мизулина-старшая им разрешила или младшая написала донос. И мобилизация, если таковая случится, чего все опасаются и правильно делают, будет делом рук лично Путина. Вся система полностью перевернулась. Вместо того, чтобы изолировать фигуру начальника от всех токсичных тем, фигура начальника сама стремится этими темами обмазаться. Тем временем темы эти не только фактически тяжелые, но и с точки зрения публичной очень неприятные. Война выглядит не только крайне неудачной, но и довольно позорной. Посмотрим на примеры, почему, где и как, после короткой, но полезной рекламы VPN. Блокировки соцсетей не только мешают связаться с близкими, но и бьют по бизнесу, причем сильнее, чем налоговая реформа. У малого бизнеса обрубается канал коммуникации даже с постоянными клиентами. Приходится, как в нулевых, печатать флаеры и раздавать на улице. А клиентам лично приходить в салон, чтобы записаться на стрижку. И все острее встает вопрос, какой VPN выбрать, чтобы оставаться на связи и не терять полезные контакты, которые вы собирали годами. Лучшим решением здесь будет завести несколько VPN. Если заблокируют один, можно продолжить работать со вторым. Сейчас, например, Дурев VPN дает 3 бесплатных дня для теста, чтобы вы могли убедиться, что сервис этот обходит белые списки и стабильно работает. Дурев VPN маскирует трафик так, что провайдеры использования VPN не видят. Поэтому звонки проходят без сбоев даже на парковке, а соединение остается устойчивым.
Установить Durif VPN можно буквально за пару минут и к одному аккаунту подключить устройство хоть всей семьи, ноутбуки, смартфоны и даже телевизор. Попробовать сервис можно по ссылке в описании. И если понравится, используйте промокод CATSVPN, чтобы получить скидку в 25%. А если у вас уже есть другой VPN, то доступна скидка до 80%. Сохраните доступ к любимому контенту и оставайтесь на связи. Спасибо, что смотрите рекламу. Продолжаем. Мы говорили о том, что война теперь выглядит довольно позорно. Взять эту историю хотя бы с поставками из Казахстана 50 тысяч тонн бензина. Не так важно, что это абсолютные слезы, полдня потребления. Важно, что за каким-то лешим поставки эти назвали гуманитарной помощью. Если талоны на топливо — это формулировка из самых дефицитных лет советской власти, то гуманитарная помощь — это прям те самые 90-е. Прямо тот самый эпизод абсолютного национального унижения, на выходе из которого весь режим Владимира Путина строился с самого начала. Это ж абсолютное позорище даже на уровне формулировки. Путин так успешно повоевал со страной в 3 раза меньше России по населению и в 10 раз меньше по экономике, что теперь страна в 7 раз меньше России и по населению, и по экономике оказывает России гуманитарную помощь. Это не то, что довоевались, но доруководились до ручки абсолютно. Причем не кто-то там довоевался и доруководился, а прямо один конкретный человек – Владимир Путин. В начале его правления история о том, что пусти коммунистов в Сахару, те начнут песок туда завозить, была пародией на радикализм Валерии Новодворской в исполнении Максима Галкина. На 27-м году Путина все уже всерьез. Россия покупает бензин в Индии, керосин в Японии, получает нефтепродукты от Казахстана гуманитарной помощью. Зацикленность Путина на топонимах, отчасти вымышленных, отчасти настоящих, тоже не добавляет войне какой-то респектабельности. Люди, которые за войной следят и понимают, как карта в реальности выглядит, смотрят на Путина и видят перед собой абсолютно неадекватного, совершенно оторванного от реальности руководителя, который воюет совсем не там, где фронт на самом деле. Ага, все понял, спасибо, Владимир Владимирович. Вот, оказывается, где стоят наши войска, полностью город контролируя. Понятно, хорошо, спасибо, теперь будем знать. Населенный пункт Рубцы, следующее направление, Рубцовское направление. На левом берегу реки Старый Оскол нами практически заблокирована разношерстная группировка противника численностью около 5000 человек. А те, кто не следит, не понимают, за каким хреном им все это рассказывает. Кто на ком стоял? Какой еще населенный пункт Рубцы? Почему ты вообще об этом говоришь? Ты типа возьмешь Рубцы и война закончится? Почему это важно? Ты главой сельсовета собрался там стать? Кто владеет Рубцами, тот владеет миром? Путин никому не собирался сообщать, как и когда все это дело вообще планирует закончить. Он рассуждает на темы, интересные только ему самому. И каждый человек, который стоит в той самой очереди за бензином, каждый, кого перевели на неполную рабочую неделю, у кого встал завод, слышит про эти рубцы и понимает, Путину до этого села дело сильно больше, чем до Иркутска или Москвы. Что касается мобилизации, то каждый человек, который худо-бедно за новостями следит, интуитивно понимает, что это вопрос не факта, а времени. Даже Артемий Лебедев, который избрал себе роль вечного оптимиста, который отрицает само существование каких бы то ни было проблем, в этом вопросе удивительно откровенен. Ну да, дескать, людей на фронт приходит меньше, чем нужно фронту. Так или иначе, придется народ загнать туда принудительно, говорит он. У нас ситуация, естественно, непростая. Людей, конечно же, на фронте не хватает, и этих людей нужно откуда-то взять, а люди не особо хотят идти на фронт, потому что все, кто хотел, уже давно такую возможность имел. Ну и, соответственно, в этом и есть сложность государственного управления, потому что тебе приходится делать очень много непопулярных вещей и заставлять делать людей то, что они делать не хотят. Не надо быть военным специалистом или каким-то особо продвинутым аналитиком, чтобы понять. Алкаши, алименщики, наркоманы, все городские маргиналы, готовые слиться за произвольное количество миллионов, чуть раньше или чуть позже физически закончатся. Чем больше историй с фронта о штурмах, из которых не возвращаются, чем больше историй о пыточных подвалах, тем меньше желающих там оказаться даже за очень большие деньги, даже у самых деклассированных элементов. Да и деньги, в общем-то, явно заканчиваются тоже. Невиданный аукцион раздачи миллионов от государства точно не продлится бесконечно.
Очень скоро государство поймет, что похватать людей бесплатно и оптом проще и эффективнее, чем покупать поштучно. Каждый новый день войны еще на день приближает Россию к мобилизации. И смотря на то, как Путин не собирается войну заканчивать, каждый вполне разумно боится за свое будущее. Еще пару лет назад война для 90% граждан России была чистой абстракцией. Увлеченность ею Путина никак не влияла на его уровень поддержки. Ну, рассуждает дед о делах, которые нас не касаются, и пусть себе рассуждает. Сейчас для всей страны война до жути реальна. Каждый ощутил, насколько быстро и драматично может измениться его жизнь в связи с войной. Путин же продолжает рассуждать так, будто граждане все еще телезрители, а они давно уже участники. Это раздражает и тянет его рейтинги вниз. Чем это опасно для системы в целом? Система наша, где нет настоящих выборов, где ни у кого нет настоящей легитимности, держится на одной довольно тонкой ниточке. На молчаливом принятии гражданами единственного лидера как единственного лидера. Система не просто так всю дорогу охраняла тефлон вокруг Путина. Его персональная поддержка – это ответ на вопрос, кто все эти черти у власти вообще и почему они у власти. Почти невозможно представить себе человека, который бы думал, что за очередного инкубаторского Никитина или, господи прости, Хинштейна реально проголосовали 86% жителей области. Почему человек, который никогда в этом регионе не жил, которого граждане видят впервые, чью фамилию не успевают выучить до конца срока полномочий, с какого-то похмельного экстаза этот человек называет себя губернатором и чем-то тут пытается рулить? А все прозрачно, потому что его назначил Путин. У таких назначенцев нет поддержки граждан, нет связи с местными элитами, нет никакого собственного влияния. Они находятся в своих креслах потому, что Путин даровал им кусочек своей легитимности. Они правят от его имени. В них самих нет никакого содержания. То же самое можно сказать про всех остальных. Депутатов в Думу, сенаторов в Совфед тоже Путин назначил. Никто же не думает, что жители Дальнего Востока вот так вот взяли и проголосовали за депутата Гурулева. Что у депутата Гурулева есть избиратели, которые прям считают, что тот представляет их интересы и должен находиться в парламенте. Сколько жителей Красноярского края в курсе, что известный могильщик Российской Конституции Андрей Клишес – их сенатор? Что вот этот человек, избравшийся со второго места по списку «Единой России» в муниципальные депутаты Норильска, за которого никто и никогда даже формально не голосовал, типа представляет интересы огромного региона в парламенте. Персоналистская система очень удобна на практике. Нет никаких дискуссий, принятие бюджета не упирается в депутата от сельского района Краснодарского края, который встал рогом и готов опрокинуть десятки триллионов из-за субсидий своим фермерам. Губернаторы, как при Ельцине, в позу не встают. Назначение генпрокурора не саботируют. Вся система заточена выполнять одни приказы. И такие системы, на контрасте с демократиями, где каждый день все не слава богу, выглядят очень аккуратными, респектабельными и эффективными. Таким системам до одного места любые политические скандалы уровнем ниже главного лидера. Губернатору, которому сегодня нарисовали 80%, завтра можно нарисовать 20 лет строгого режима. И никто слова не скажет, потому что это совершенно неважные люди, которые не имеют ни для кого никакого значения, у которых нет ни избирателей, ни поддержки. Все депутаты послушно подпишутся под любыми мерзкими, самыми вредными законами. Никто не будет бухтеть, никто не будет переживать о своем переизбрании, потому что избиратель у всех один, и сидит он в Кремле. Персоналистская модель – это такая модульная конструкция. Посередине штырь, в данном случае это Путин. А все остальное можно менять, переставлять, крепить как хочешь. Сколько модулей этих сломалось, вообще без разницы. Выкинули и новые поставили, работать будут так же. Но проблема тут очевидна. Если центральный штырь ломается, то ломается сразу все. Это система с одной точкой отказа. Если Путин в глазах граждан превращается из лидера в оторванного от реальности пожилого человека, который не понимает, что он делает и что на самом деле происходит, то никто не может сказать «я тут власть». Мы парламент, вы нас избрали, исполняйте наши законы. Да черти вы никому не известные. Вы прилагались к Путину, который теперь всех только раздражает и вообще находится в астрале. Так идите вы нахрен. Я губернатор, я тут вашим регионом руковожу. Да мы тебя впервые видим. Вообще, тебя нам из Москвы прислали.
И прислал тот, кто сейчас всецело занят малой такмачкой. Я предприниматель, это моя частная собственность на миллиарды долларов. Да знаем мы, чего ты там предпринимал. В одну секцию дзюдо с Путиным ходил. Вот и все предпринимательство. Система хранит своего лидера потому, что каждый элемент в ней происходит от него. Когда у него пропадает почва под ногами, она пропадает у всех. И системе очень некомфортно, когда лидер этот вдруг перестает быть собой. Когда он всерьез упирается в какую-то тему и превращается из хитрого манипулятора в фанатика. Когда своими руками уничтожает собственную поддержку, а значит и легитимность всей системы. Это в демократии при очень непопулярном президенте может быть очень популярный губернатор. Легитимность мэра Нью-Йорка от Трампа не зависит вообще никак. Система же Путина всецело от Путина зависит и пытается ему же публично сказать: прекращай, ты нас всех угробишь. Но он не прекратит. Мы это знаем, мы в этом убедились. Чем хуже будет становиться ситуация, тем яростнее будет его желание воевать несмотря ни на что. И осознание этой безвыходности и безысходности мы теперь уже видим везде. И в вопросах граждан, и во все более внятных высказываниях высшей номенклатуры. Осознание, что и избавиться от Путина пока невозможно, и жить при нем не получится. До завтра.